Йоу, ребятки, привет всем. Короче, я посмотрел пару видосов. Вроде я понял, как можно эту долбаную крышку снять. Вот эту. Ну, крышку, а там внутри. Сейчас будем пытаться. Погнали. Устал, пипец. Так, ну что. Сейчас начнем. Так. Это оно. Это оно. Так, в тот раз я руками все крутил. Сегодня у меня вот такой помощник вот. Короче. Сейчас побольше принесу. Ассистент. Помощник. Вот дадим сейчас. Будем крутить. Так, что-то такое дурное. Так, на первое. На. Оно. Что такое? Давай. Что-то. Что-то понять не могу. Подождите. Ну да. Что происходит в этом мире? Не так. О, я и думаю, что это. Что такое? Ребятки. О. Я думаю, что за приколы нашего городка. Так. Это мы сняли. Так, вот так он выглядит. Сейчас вот эти 3 шурупчика сниму и потом дальше покажу. Ассистент. О, больно же. Так. В прошлом видео я что не показал. Вот так одевается. Вот так. Вот шайбочка. И вот так внутрь. Не вот так, как я одевал, а вот так. Вот. Так. Теперь эти пацаны как-то зажимали. Ага. Он так зажал. Есть. Есть. Я открутил. Слава тебе, Павлове. Вот она. Вот она. Я знал, что это левая резьба. Левая резьба. Так. Но не считая того, что пару зубчиков потерял. Так. Теперь. Я меня смогу тут поменять или нет? Так, это дроссель. Окей. Ну-ка.
лома, нет приема. Так. О, на шурупчиках. Грузики. Так. Я вообще не знаю, правильно я делаю, неправильно. Вроде идет. Тут никто никогда это не разбирал. Может, тут родные грузики стоят. Лего. Так. Да. Почему он не едет, да? Тут вон счесанные грузики. Вот счесанные грузики. Все, короче, счесанные походу. Угу. Так, где вы стояли? Вот здесь. Ай, с той стороны. И вот. Ну что? А тут им гылка, вон. Родные еще стоят. Никакой маркировки нету, ничего. Вон. Чистота и порядок, да? Пипец. Это вообще катастрофа. Тут никто никогда не лазил. И меня удивляет, что он не едет? Куда он ехать должен? Туда вилка. Так. Окей. Сразу снимем туда. Так, это мы возьмем. Это. Сюда. Это у нас это. Теперь бы вот этот снять. Ага. Так. Ага, так не застопоришь. Так, ремень. Как бы тебя снять? О, что, колесо можно застопорить? Так, еще. Вот снять, а? Конечно, навряд ли, но пытка не пытка. Пойдет тебя так снять. В такую сторону, то же самое, наверное. Понял. Может быть, даже снимать не надо. Просто надо на себя натянуть. Так что идет. Но уже нет. Не понял. Ой.
Ладно. Это тормозная, этот очиститель, как он называется. Сейчас будем чистить его. Так. Так, теперь что я делаю? Я сейчас грузики, мне бы их взвешивать бы, сколько они весят. Стоит? Что не стоит? Так, ребятки, сейчас я фоткаю эти размеры этих штук, чтобы можно было заказать вот такие вот. На него он слизанный, он вообще конкретно прям тут все, короче. Но я сейчас их все равно буду ставить. Я думаю, я сейчас вот сюда добавлю типа такой, это для цепи вообще жидкость. Я не знаю, добавлять, нет, но чуть-чуть хочу их смазать. Чуть-чуть вообще, чтобы они скользкие были. Чтобы они прям, хотя они... Так они скользкие. Не, так они не скользкие. Значит, смазать не будем. Опять. Сейчас мы их отдраем. Конкретно. Как новенькие будут. Но надо будет новый заказывать. Только что на весы ставил на домашние, но показало 5 грамм, но мне надо 5, чтобы показывало 5100, там 5,03 или сколько. Поэтому не знаю, что делать. Или не собирать его пока мись. Заказать грузики, отнести чуваку этому, дать в руки. Эйти. Бежать хотел, да. Наверное, я пока ставить не буду, я так соберу его чуть-чуть. Завтра на велосипеде на работу поеду. Так, а ремень вот это я снять не могу, эту хрень, блин. То этот не мог снять, те ремень не мог. Все, вот, смотри, какие покоцанные. Жестко прям жесть. Но это еще родные, наверное, стоят. Что я еле эту гайку снял, блин. Так, и последний. Грузики мы оставляем. Резиночку одеваем. Эту штучку одеваем. Это я просто делаю, чтобы не потерять ничего. Типа. Окей, так. Так.
все. Теперь можно крышку ставить на место. Пока пускай она стоит. А я на этом заканчиваю. Ну что, ребятки, как вы догадались, он остается дома. Так, ну что, всем доброе утро. Как вы уже догадались, я сегодня еду не на угаре, а на велосипеде. Потому что я вчера угар разобрал. И детали с собой забрал, чтобы заказать, потому что надо, чтобы они их так смотрели вживую. По интернету я искал, ничего не нашел. Надо, чтобы они мерили ремень, грузики надо, чтобы на весы поставили. Так. Ну что, ребятки, разница есть. Угарили на велосипеде. Я доехал, давайте увидимся. На улице прохладно. Ну шо, а я уже в автобусе, все, сейчас выезжаю. Короче, разница с велосипедом огромная, ноги гудят вообще, я прям не могу. Так что надо быстрее детали заказывать. А не, прикалываюсь, все ништяк, все классно. Все, давайте, поехали. Привет, ребятки! Я, короче, еду. Сейчас битигаем. Ехать мне 3 километра. Я только что заезжал насчет мопеда, насчет грузиков этих. Короче, бараны там работают. Сейчас вот мне показала вот этот какой-то сервис, я его даже не знаю. Сейчас поеду, посмотрю, что там. Так, ребятки, мы подъезжаем, походу. Что-то я понять не могу. А, во. А, вон он. Проехал мимо. Оба. Добрый вечер. Неужели он закрыт? Я буду вообще в шоке. О, как у меня похож. Сейчас, короче, я зайду, камеру прикрою. Так. Сейчас запчасти достану нафиг. Где их дел? Где мои запчасти? Вот они. Надеюсь, сейчас не подфартит. Я уже просто не знаю, что делать. Я уже задолбался. Так. Mahlzeit. Danke, tschüss. Так. Ну что, ребятки, вот они, вот ролики я новые надыбал. 20 евро стоит, офигеть, 20 евро. Дороговато. Ну ладно, что делать? Что делать? Так, сейчас их сюда. Ну теперь зато можно поставить это все на место опять. И уже кататься на мопеде хотя бы чуть-чуть. Так. Все, теперь домой. Домой. Пора домой. Давайте. Увидимся. Так, ну что, всем снова привет. Сейчас начнем ставить эту крышку, шарики. Все по порядку, погнали. Так, для начала я тут все протер.
Вот тут прокладочку под прокладкой, то есть все нормально. Так, теперь вот эти шарики я купил, эти грузики. Тут вот 15 на 12, 4,7 грамма. Не знаю, мне продали эти, посмотрим. В принципе, вот родной, вот этот. Так, то есть, ну, похоже. Так. Простая, стопроцентная. Так, сейчас я вот это все откручу. Вот эту штуки сейчас, вот 3 штуки откручу. Так, вот я открутил. Теперь надо вот так открыть. Я, короче, все почистил. Все как новенькое, резиночка. Смотрите, как выглядит все. Прекрасно. Было вообще ужасно. И вот эту штуку я почистил. Так, теперь ролики. Так. Вот так они выглядят. Тяжеленькое все вместе. Так. Вставляем вот сюда вот. Так. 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 Сюда. Не знаю, что за фирма роликов. Хрен его знает. Просто взял, какие есть. Я чуваку показал эти, он померил. Все, красота. Вот эту крышечку. Теперь... Вот, я посмотрел видео, говорят, что вот это, чтобы хорошо ходило, легко. Все ходит. Теперь закрываем это все дело. Да, кто эту систему придумал, ему бы гвоздик бы в голову забить бы. Желательно. Так. Теперь уже более-менее похоже. То, что я хотел. Колечко не забываем. Ремешочек. Вот так. Ничего он не залазит. Что, он так может стоит? Наверное, так. Ладно. Так. Гайка наша суперская. Которая не в ту сторону закрывается. Много она. Так вроде нормально встало, ладно. Попробуем. Так, какой мне надо был? Нет. 22. Нет. 24. Да. 24. Так. Теперь надо опять блокировать. Так. Получается в эту сторону, да?
что-то ремень слабенько. Ладно, сейчас попробуем завести. Сначала мы, наверное, все соберем. Так, вот. Это вот тут вот такая шайбочка сюда. Потом, так, как она была? Двойная. По-моему, так вроде была. Так. Вот так. Так. Последний штрих. Так, теперь делаем новый дубль. Так, ну что, ребятки, сейчас будет походу взрыв. Сейчас будем заводить. Надеюсь, я все сделал правильно. Что, понеслась? Ну, пока вроде нормально. Ну все, да, я собираю его, и все, и вроде бы все получилось. Сейчас посмотрим. Надо будет прокатиться, потом я узнаю, или получилось, или не получилось. Потому что так газовать я могу и до утра. Так, все. Теперь что мы делаем? Мы делаем вот так. Мы делаем так. Yes. Делаю все руками, не электрическое, потому что пока я достану, уже я закончу. Так, видите, я крышечку почистил, тут название почистил, колесики почистил, вот тут обода. Короче, не сидел, хен не пинал. Надеюсь, что я нормально закрутил. Блин, если порвет. А все равно новый ремень. Ладно, была не была. Так, хоть контент будет. Правильно? Правильно. Кстати, отвертка прикольная. Вот так вставляешь. Вставляешь правильно и пошел. Я же сказал, что я бокопор. Офигеть. Это все в прямом эфире мне развалилось просто жесть. Ну, видите, да? Короче, развалилось нахрен. Я тебе дам на. Главное ничего не потерять. То хрен ее соберу. Только хотел сказать, 10 лет гарантии. Ну, вылазь. Офигеть. Кому расскажешь, хер поверит. Так, пружиночку сюда, это сюда.
Да, сегодня не мой день точно. Но ничего, если мопед сейчас заработает, значит нормально. Значит, все классно. Значит, все пык-пык. Так. Так, пробуем слабки. Здесь ничего не сломаю. Ну что, едем пробовать. Давайте. Сейчас тут соберусь чуть и увидимся. Ну, уже хорошо тянет. Так. Ну, давай, покажи. Также тянет хреново. Чуть лучше, чем было, конечно. Ну, короче, что я могу сказать? Ну, стал он вроде лучше тянуть это сначала, вот чем мне и надо было, а на скорость, конечно, дохляк. Ну, зато хоть тянет теперь. Теперь можно хоть покататься. Все, едем домой, ставим, завтра на работу мимо поеду, буду испытывать нормально. Все, давайте. Поехали.